Світалок. З хвилини на хвилину чекаємо Андрія Михайловського, з яким ми попадемо сюди, такий симпатичний будинок напроти. податковый. Вот такой вот. А мы приехали забрать в Ахмадит пару деток. Приехали в детский дом сопровождать детей в Киев. В центр детской кардиологии и кардиохирургии для проведения оперативного лечения. Дети, у которых мама и папа лишены родительских прав, mm -hmm. те, которые брошенные, подкинутые дети. Mm -hmm. вот, ну то есть фактично цирруты. Спустя... Да, Если да, ну фактично, да. Вот. Который... В возрасте от 0 до 4 лет. Рождение до 4 лет. Так, не балойте. И смотри. у вас тут 30 месяцев, но по факту больше заразить детей, да? Сейчас у нас 50 детей находится, 10, 10 уже усыновили за эти 2 месяца. Ух ты, так, что, а -а что это хорошо? Установляют. но мы будем, я думаю, рассчитаны уже на большее количество детей. С 1 января. Ага. Потому что детей больше, ну. Так, иди. Хорошо, Все, иди, я иди, буду иди, вас искать. И покормить, то есть расположить. Как зафиксировать, посмотрим, какие там эти корзины. Я я, знаете, что думаю, что мы как мы испытание будем делать? Мы будем делать, сразу сделаем или воду с собой брать. Я думаю, воду. Термос у нас есть один точно литровый. Мы сейчас из него чай выпьем, возьмем туда воду. Да сейчас мы термос найдем. Вот щас... мы дочекалися Андрея Михайловського, який розгружає машину дитя. скрученный то есть корзинами не будет провисать одна часть корзины будет на кресле вторая часть корзины будет на кресле так лучше никому не показывать ну так, ну да потому как это Здание построено в 1892 году. Тут жил врач-стоматолог, который потом эмигрировал в Германию. И это здание подарил городу, подарил таких условиях, что тут всегда будет находиться детское учреждение. Как бы детям оставило. И с 1922 года тут э, находится дом ребенка. То есть нашему дому ребенка уже скоро сто лет будет. Mm -hmm. Это самый старый дом ребенка в Украине. Вот. В третьем году, когда была война, дети из дома ребенка были эвакуированы в Алмату. И по дороге почти все дети погибли от дизентерии, не доехали. На тот момент главный врач, который заведовал домом этим, был расстрелян из-за этого. Ну, потом, когда война закончилась, опять собрали детей, возвращались, кто выжил. И с 43 -го года опять работает дом ребенка здесь, на этом месте. Да, на кнопочке там есть. Вот они, вот они. Вот же, они брони. Люда, Люда. Сейчас на выезде. Так, пошли. Главное, мама отправляет детей. Давай, уже туда. Подожди, сейчас устроится. Вот она уже сядет сюда. Потом Нет, так, не да, под ногами ей тоже не мешало. Да, да, да. да, да. Ну, а потом... А какие-то вопросы Надеюсь, да. я не... Все, поехали. больница с правой стороны. Смотри, вот она взорванная. Видишь? Мы на подъезде до Киева, машина супровода, ДАИШНа. на. Вот наши героичный лекари у ведря Джини. Дальше пишу. Давайте. Нету родителей. Или это сера. Это Вот это. Это а документы. Вот, вот, документы.